оживает, так все на глазах прям оживает, да? Небо такое, как перед дождем. Пылесосик. Сережа сегодня день рождения. Едем на дачу. Хороший подарок, да? Пятница, вечер. Нам туда, да? Птички как поют. Так, классно. Полностью. Угу. А так тут так, хорошо. Вечір такий вже, Ага. такий травневий, я б сказав. Смотрю, гортензия пошла. Это... Подвал не відкривали? Не, вот ключи у меня. Это, товарищ, наверное, все, гибискус. О, так і ще тюльпанчики, бачила? Угу. Ой, воно ще тюльпани. Мгм. Угу. А тут, воно тюльпани. Щось лізе, ага. Завтра дождик передают, оно Та з понеділка там жара піде така 21-23. А промочит кульбаби чуть-чуть. скільки налізло. Бачиш, які кущі кульбаби прям. Пойди посмотри, какая там температура в доме. Вроде там тепло. Но если надо, так включи отопление. Так включу, все рівно. Ух ты, какие почки Так, пошли. а ну ця. Цветочные. Ой, там тюльпанчики. Та мене більше це хвилює. О, є. Что там есть? Почки? Да. О, пиончик мой. Ну, все Живой. здоровий. Це Угу. все так полізло, а не пішли за будинок. За неделю все. А ті рвонули тіси як майже до гамі. Ух ты! Расцвели. Машика, это твои эти гиацинты. М? Сколько всего нового. А вон пошли эти мускари. Класс. Ух, і кульбаби скільки. Завтра візьму ножик да повирізаю. О, Да хай растет, одуванчики. Ну шо? Красиво, когда цветут желтеньким. Яка трава здорова. Ну глянь, скільки тут забито кульбаби. Ой, есть у меня бортовые, оказывается. О, абрикоска. Так, а ну подожди, у меня вот эти были подмерзшие. А тут спанбел черный лежал, он улетел, ага, вижу, улетел. Да, такие подмерзшие остались. Боже, вишня какая огромная за неделю, она уже сейчас зацветет. Так смотри, абрикоска цветет. И вот тоже новая гортензия. В прошлом году сажала. Черешня яка здорова. Только еще что-то пока ничего не вылазит. Я и лук тут сажала, и редька. Це який, деревовидний? Да, да, древовидный. І там я бачу теж. А, пупинки есть, кто-то спрашивал в комментариях. Есть бутончики, много. Раз, два, три, четыре, пять. Пока 5 вижу. А тут пока не вижу.
Красота какая. Барбарисики пошли. Щавель как... Ой, какая красивая. Щавель какой огромный. Ну, тут еще ничего на грядке не повсходило. Только этот прошлогодний. Блин, не любысток, а как он... Забыла. Его надо вообще поубирать. Так, Сереж, по-моему, мне зеленый горошек там зашел. Ничего себе, сколько бутонов. Вся в бутонах яблонька. Ты видел? А вчерашняя как здорово? Да, завтра по-светлому все рассмотрю. И груши все в бутонах. Трава тут уже следует пробиться будет. Ты знаешь? Да не, еще рано. Пусть укоренится немножко. Так, что тут у нас еще? Что-то все вырастает. Ага, эти тоже все в бутончиках. Наверное, те заглубила я их. А что это такое? Это что, мама, наверное, давала? Горошек зеленый пророс. И лук, и рукола. Так, зайдем в теплицу. — 12 градусов в теплице. Блин, они что, цвести собрались? Ого. Но редьки не будет, похоже. Тут одна ботва пошла. Нет, что-то растет. Может, будет шпинат. Завтра надо все пополивать. Ой. Что-то будет, там что-то растет. Кинза. Кинза. Она тут. Да, что начала всходить. Я еще помидор купила на всякий случай на сею. Думала померзнут, потому что на днях было что-то вроде как, ну, не факт, что тут был нос. Ну, не надо, там что 2 градуса, тут, наверное, было поболее. Птички как поют. Завтра надо идти посадить георгины. Супер. Пылесос купили Сереже на день рождения. Все в бутончиках. Ой, сливка какая. Боже, как все за неделю изменилось. Уже все в цветах, в цветочках, в бутончиках. Красота. Крокусы отцвели. Подснежники отцвели, пролески зацветают. Все, будем выгружаться, ужинать и отдыхать. Птички как поют. Что это? А для чего? Для помоста. А що там у нас вже закончилось? Ну то хороша, дорога тут буде для мебелі, а це пойдет. Ну ладно. Включила отопление или нет? Да. Ось я ще сьогодні купив по акції в Ашані 9,99. Це 2 вилочки взяв і лопатку. Вот у нас же полно нормальных Лопатка этих. 29. Що? Ну, этих всяких Ну, вилочок приспособлений. таких це маленькі, а це раз. Ну, Це хорошо. ж 50 гривень треба. Да просто у нас их Ось столько. що і їхні.
Так. Тут гиацинты расцветают. Спирея как пошла. Пиончики. Роза какая. Все оживает на глазах. Тут какой-то такой вечный бардак под навесом. Ладно. Буду холодильник загружать. Ты все забрал в машине? Класс. Тихо так. Спасибо сестре, да, Сереж? Да. Моей. Твои. Так, зарядочку. Поздравила. Зарядочку. Так, Рисунечка. Бери бумагу. Ну давай ты его раскрывай потихоньку, вот тут много всяких деталей. Я пока заряжу телефон, потом поснимаю. Ну я поставлю на зарядку пока. Угу, давай. Давай. А отопление, кстати, было выключено у нас. 31 марта мы выключили. 20 градусов. Ну, Сереж, не разгуливай ее. Сереж. Все. Она потом будет на пылесос кидаться. Цю поки не будемо користуватися. Это влажная уборка, да? Угу. Да, дом вроде бы как и небольшой, а все равно кажется. Так поползаешь целый день, потом спина не разгибается. Так коврики скрутил. Убрал. А как оно, интересно, сюда наливается вода? Да. Ну, а как оно... Ну, миша воно його. А как оно эту Тут швабру? або з водою, або без води. Воно з водою, воно без води. Ну, как вода обновляется, впитывается, а старая куда грязная, куда девается, или как? Не знаю, тут не вижу. Надо почитати. Надо рекламу посмотреть, может на ютубе есть. Угу. Угу. Раз. Угу. Ресси нет. Ресси нет. Ну, включай. Сейчас, ну, подожди. Там за це. Ресі. Ресси нет. Так, Ресі. Пошла вон. Ну, Что ты скажи мне так грубо? Берет этот ковер. Берет? Тихенький такий. А ну на кухне. На кухне. На кухне. Так. А, это турбо? Нормально? Ну, воно бачиш ниточка. Угу. Ресі. Можна отак. Ресі. А ну на место быстро. Сядь.
Тебе сказали нет, значит нет. Ти знаєш, Наташа, це заднє розположення, воно якось краще, ніж те середнє. Угу. Ну давай еще в спальне как там. Розрисовка краще. В спальне как ворса. О, отлично. Будем пылесосом так неудобно, да, вот тут вот возюкать. Ну, ти, звісно, не одервеш від ковра, що інакше. А, ну, так поэтому и пылесосить им неудобно, я же говорю. Поэтому же говорю, что неудобно. Ну, той потужніший, я бачу. Нет. Нет, Крейси, нет. Так, ну Что дивимося. ты там напылесосил? Да при том, что у нас чисто должно было быть, да? Я пилісосив. Турбощотка, бачиш, як вона? Угу. Ну, супер. А это Равента, а модель? Треба було тім попилісосити, а тоді після того. Да ладно еще. Для чего этот брали? Чтоб Ну, це перепроверять? потужніший, звичайно. А какая тут модель или? Ну это классный. Насколько он Классный. стоил? Сейчас акция. 16 чи 18. Угу. А купили за 10. 9,5. 9500. Все, иди на место. Еще подсветка. Оце пішло, да. Так тут подсветка есть. Можно в темноте пылесосить. Оце пішло турбо. Ну, короче, будешь завтра пылесосить целый день, да? Завтра пылесосить будешь целый день. Травка такая зеленая. 10 градусов. Суббота. Манюськи какие. Манюсечки. Для чего мы вчера эти горшки купили? Ну, это не горшки, это как садовые такие емкости. Я хочу в них посадить рододендроны. Сережа сделает отверстие снизу. У меня есть кора, есть торфосмесь. Нужно посадить рододендрончики, кстати. Вон травка уже какая. Уже пора косить. Сережа вчера уже хотел косить. Сейчас покажу. Один. Красавчик, выходи. Строится. Раз. А мятка уже вышла. Уже можно чаи гонять с мяты. Скоро вишенка расцветет. И второй. Он уже расцветает. Салатик уже такой. Это я вчера на ночь полила, но он еще не поднялся. А вот шпинатик какой хороший. Кинза. Петрушечка. А ну, товарищ, иди сюда. Чесночок как поднялся хорошо. Что пока ничего не прорастает. Ну ничего, купила семена, посажу еще раз. Что ты там?
Проросло совсем чуть-чуть. А это что такое? Точно не помидор. А вон руккола затесалась. Уже скоро и на грядке будет. Ага, перчик он пускает. Боковые ответвления. Что-то не прижился он у нас. Астрочка пошла. И чернобривцы. Что тут такое? Ага. А! Кофе? Иду. А запах какой, да, Сереж? Какие два красавчика. Мы просто не придумали, куда их посадить, поэтому мы один поставим здесь, в тенечке. А другой тут в тенечке возле этого. Давай попробуем. Давай. С добрым утром. Не видно пока. Там надо отдать им купюшки. Так пошли на стол уже туда. Или что там? Еще не убирал там? Тут такая красота и фиалочки. Я с ними боролась. Так и не получилось у меня их вывести. Пролесочки такие. Вон еще один кустик, надо будет их рассадить. Вон какие-то лилии уже выходят. Мускарики. Кстати, жду, у меня где-то должны быть мускари махровые. Где-то тоже их садила, пока не вижу. Ну, вылезут. А, еще покажу, вчера посылочку забрали. Тоже девочка мне передала. Снова тут снежничков немножко. Вон. Пакетики и шафран. Еще хочу шафран посадить. Так что снова у меня посадочки. Пошли кофе пить. Пошли кофе пить. Ну скажешь, увидишь, наливай. Ты ключи не брал, я пойду на эту. Не, не брал. Возьму подушечку на качельку. Это, наверное, какой-то светлый будет пион. Много светлых бутончиков. Так, лошариха, ты мне тут не ходи. Тут пока не видно. Ой, у меня еще один есть. Шишки нападали, слушай. Тоже ветер поубивал. Да нет, уже не пораскрывались. А, тут нету ни одного. Ни одновушечки. Сейчас смотри, опять травы наешься, Ресси. Тем более Сережа тут травил. Не ешь тут травку. Скоро эта арочка как зарастет, да? Вот это. А вон обычные какие пиончики уже. Я их удобрила навозиком. И вон. Я не знаю, что это за цветочек. Это точно маргаритки вон понасеивались в газоне. И я нашла. Вон мускарь начинает. А, и вон он. Немножко отличается.
листики. Это махровый будет маскарь. Сейчас я тут еще немножко посажу шафран. Подснежничков. Чтобы везде по чуть-чуть всего было. На каждой грядочке. Сразу пластиком заменяла. И вот тут еще, тут и посерединке. Тут надо підборчиком. Можна отут підборчиком. Как хочешь. Чтобы влага уходила. А тут посередине. Да? Та боюсь на це. Чтобы не лопнуло. Ну не надо тогда, не надо. Хорошо. Хоча тут сама нижня точка, от тут зараз попробую. Так несколько хотя бы. И еще одну. Не тут, а вот тут. Напротив, вот тут. Все и тот же по аналогии. Я не переворачивай, сейчас мусор будет. Так, хорошо в лесу. Шишки собираю для рододендронов. Где-то бы их побольше найти. На дно положу. Будет как дренаж и как кислотность. Понижать. Где-то я перчатки делала. Ходила, бродила и затянула куда-то. Так, высыпаю на дно ведро шишек. Не знаю, это даже, наверное, на 2 будет. На 2 контейнера. Сереж, ты мои перчатки не брал? Думала, мне 2 раза придется идти за шишками. Достаточно. Хочу показать. О, катушка пригодилась. Хочу показать, какой у меня есть субстрат. Вот такой, типа, в виде мелкой коры. И просто универсальный торф. Вот сейчас смешаю это все на дне шишки и посажу. Он мокнет. Первый горшок. У меня и 2. Пока так. О, ну как раз уже можно ставить.
Сейчас надо корни немножечко разворошить ком. Какие-то удобрения желтые, червячки мне не нужны. Сильно боюсь, чтобы не нарушить. Думаю, выше. О, вот как-то так. По высоте пойдет. Все, сейчас засыпаю, чтобы не утяжелять видео. Пока отключусь. Ой. У нас Рейси вчера травы переела. Ага, у Сережи тут чистка ковров. С Киева коврик привезли. А, ты решил сразу и... Ну, трохи. Угу. Солнышко уже такое, травка. Лучок, чесночок. Да, руки чешуться до газонокосівки. Да, пусть еще побудет травка. Та ні, хай виросте така сантиметрів 15. Смотри, сколько уже пчелок летает над травой. Боже, их тут... А что они тут... Ничего же не цветет вроде на траве. Роза уже какая. Так, занимаюсь посадкой. Ну вот, один посажен. Сейчас переставим его куда-то в тенечек. И я его полью, чтобы не так тяжело было с ним тягаться. Красавчик. И второй сейчас тоже посажу. Не знаю, насколько эта пена вредная для растений, но мы так всегда делаем. Не первый год. Куда я? Давай туда поставим. Дивись, Там такое и солнце, дивись, и що стояло. Можна сюди. А второй можно сюда. Ну давай. Там все, наверное, солнце. Іду на тіньок буде, ще я поняру. А второй подкачать туда. Що там? Це тут нормально. Давайте, постоїть, поки такої жари немає. Не, давай на лечок поставим, пока он приживется сейчас. А второй куда поставим? Вон туда тарабанили. Что сегодня машины целый день туда-сюда.
пусть пока там постоит, а второй не знаю. Второй, наверное, там возле качели поставлю. Пока не приживется. Ну все, сажаю второй. Вот так посадила рододендрончик. Я при всьому бажанні даже. И второй. Ну в 3 часа передають зли. У нас уже такое солнышко, уже такая травка зелененькая. И в теплице тут уже что-то есть. В принципе, и на грядках уже всходит. Ну что, закончил? Да. Я просто окна сховаю. Мяско замариновал, сейчас овощи замариную, да? Коврик такий білюсенький зробився. Выдрал его. Мгм. Ага. А он сейчас просохнет быстро, мы его скрутим, да? Та ні. Так дождь же будет после 3. Навіс занесемо кудись. А що скути він поцвіте? А, вместе с козлом? Ну, в принципе, да, можно туда. Уже как все зеленеет, супер. Полила шаловидный флоксик. Так, а что тут эта клубничка, которую я садила? Потихоньку отходит. Зараза, и малина попрорастала здесь. Пахнет абрикоска. Мало, конечно, абрикоса. А хоть с десяток пусть завяжется и то. Ну і бідола. Ага, как выговаривает. Кому-то выговаривает, да? И тут вовремя убрала, на те выходные вычистила все. Може позвонити сказати. Вот таких сейчас посею. Классно, да, на уличке? Хорошо, как раз в тенечке получился Вона такой. Павловна пише, що я дивлюсь ваші відео постійно. Полутень, да. Ну хорошо, посмотрит. На здоровье. Да. Главное, если это кому-то поднимает настроение. А, вот у меня бордовый этот. Я думала нету, а есть. Как он называется? Примула. Серемифлокс. Хочу сказать. Сейчас в теплице посажу. Пахнет как. И вон еще один собирается только. Сережа полез пленочку с камеры снимать. Это у нас там. Нечеткая. Нечеткая связь. Подержать тебе стул? Все. Надо Что? якусь тряпочку, чи спиртом, чи стеклоочистителем. А я сейчас посмотрю на камере, как оно. Ні, та вона все одно треба витерти, обезжирить. Дать тряпочку тебе? Да. Под зонтиком уже хорошо. Тенечек. Да, на сонці і жарко. Все? Нормально показує? Ну зайди в підвал. А там включено? Ні, ну все. Прекрасная в мелочах. Посмотрите, какая манюнька. Даже не помню, что я тут заказывала. — 19 градусов.
Все как по прогнозу показывает. Готовимся, гости сегодня приедут. Все. До встречи в новом видео. Ветер сам раздувает нам мангал.